grant that this your noise hath chid down all the majesty of England. Imagine that you see the wretched strangers, their babies at their backs, with their poor luggage, plodding to the ports and coasts for transportation, and that you sit as kings in your desires, authority quite silenced by your brawl, and you in wrath of your opinions clothed, what had you got? An actor is a child, a grown-up child who uses his imagination, his actor's imagination. Артист — это, конечно, взрослый ребенок, который работает прежде всего со своим актерским воображением. So the business of putting yourself into the character and putting the character into yourself is the same whether it's a film or a radio or a television or a theatre performance. В этом вопросе, конечно, вживание в персонаж, а потом разрешение персонажу вжиться в тебя, это процесс тот же самый, играешь ли ты на сцене или снимаешься в фильме. I wanted to discover how to stop acting and just... Мне было ужасно любопытно, как это перестать играть, наигрывать. Just existing. И просто быть. But it took a long time to discover how to do that. It's not easy. Ну, конечно, разобраться в том, как это можно сделать правдоподобно, заняло у меня очень большое время. Это не просто. To be or not to be, that's the question. Anybody got an answer? Well, of course, Richard III speaks directly to the audience. Если вы заметили, Ричард III обращается прямо к вам, к зрителю. How were we going to talk to the audience through the camera on a big screen? It's so unusual, we don't expect it. И, конечно, я надеюсь, что для вас это было неожиданно, потому что обычно в большом кино, на большом экране никто не поворачивается лицом к залу и не говорит слова, адресованные вам. And I hope you like the moment. I hope you like the moment when Richard is looking in the mirror. И я очень надеюсь, что вам понравилась история, когда Ричард смотрит в зеркало. And suddenly, once we had that idea, that device, then. Когда мы нащупали эту идею обращения напрямую к камере, то есть к вам, к зрителям, у нас дальше все покатило. Каково это быть, когда на вас серая шляпа и борода Гэндальфа. Я молчу про магнета. Well, the beard was a great help. Ну, знаете, борода тоже помогла. So many people have said to me, you are exactly as I imagined Gandalf to be. Столько зрителей мне с тех пор говорили, вы в Гэндальфе, вот вылитый Гэндальф, мы вот так себе и представляли. And I had to say to them, well, you haven't read the books. И я им тогда говорил, знаете, значит, книжки вы не читали. Because the first description of Gandalf in Lord of the Rings is of a man whose eyebrows were so long they came outside the brim of his hat. Первое описание Гэндальфа в «Властелине колец» Толкина — это что это человек с такими длинными бровями, что брови свисают из-под шляпы и качаются сами по себе. No, the Gandalf that they were imagining had already been imagined by the illustrators of the book. Гэндальф, которого все кинозрители мира себе представляли перед тем, как увидели меня, конечно, это тот Гэндальф, которого себе представили иллюстраторы книжек до того, как сняли фильм. And the two most famous illustrators worked on our film, and I looked like their illustrations, not like Tolkien's description. И два самых известных в мире иллюстратора книг Толкина работали на нашем фильме как художники, поэтому я и выглядел как их иллюстрации, а не то, не как то, что описывает Толкин в романах. But I remember the day when Peter Jackson, the director, and Peter Owen, who made the wigs and the hair, got together and started to devise Gandalf's look. Я помню тот день, когда Питер Джексон, наш режиссер, и Питер Оуэн, наш художник по гриму, собрались вокруг меня и начали придумывать, как выглядит Гэндальф. So we started with a beard which reached the floor. Мы начали с бороды длиной до пола. Wouldn't do. So не пошло. We began to cut it off. Подрезали. Подрезали еще.
And I looked in the mirror and I saw all these hirsute gentlemen. И в какой-то момент, смотря в зеркало раз за разом, я видел каких-то волосатиков. I looked like Ben Gunn in Treasure Island. Я был похож на Бена Ганна из Острова Сокровищ гораздо больше, чем на волшебника. And there was one alarming moment when I looked like Osama bin Laden. Был какой-то момент, когда я посмотрел в зеркало и сам испугался, потому что я был вылитый Осама бен Ладен. But they cut the beard, they cut the eyebrows. Бороду резали, брови подрезали, усы подрезали. And I looked into the mirror and... Смотрел я в зеркало. Hello, Gandalf. Сказал, привет, Гэндальф. Now, the wonderful thing is about an actor's imagination is... If you get one part of the performance right, самое замечательное воображение артиста, если хоть что-то в роли удается ухватить за хвост, you can get it all right. То тогда все становится целым, все собирается вокруг этой детали, которая тебе помогла. It is an actor's awareness of DNA. Артист должен понимать, какова ДНК его персонажа. The beard is the same as the walk. The walk is the same as the voice. Борода дала походку, походка дала голос. The voice is the same as the twinkle in the eye. Голос дал блеск в глазах и старческий прищур. So they put the hat on and we saw Gandalf and that was the end of my problems. Они нацепили на меня шляпу, мы увидели все в зеркале Гэндальфа, это был конец проблемы. Let me tell you another little thing about Lord of the Rings. Еще одну вещь расскажу про «Властелина колец». You know, it was a very, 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 very long film. Вы знаете, что процесс съемки фильма был, мягко говоря, не короткий. I think 9 hours altogether. И весь фильм занимает 9 часов, если смотреть от начала до конца все части. And not long ago, someone decided to put Lord of the Rings on the stage. Недавно кому-то пришло в голову, что пора сыграть «Властелина колец» на сцене. It was a musical. I've always wanted to be in a musical. Я всегда хотел сыграть в мюзикле. I am what I am. Я то, что я есть. They said, how can you contract the story from 9 hours to 3 hours on the stage? Когда театральные люди придумали сделать 3-часовой мюзикл, кинолюди стали говорить, да как же можно всего «Властелина колец» впихнуть всего в 3 часа на сцену? So when Gandalf says to the fellowship at the beginning of the first film, когда Гэндальф говорит сообществу кольца, let's go to Moria. Мы пройдем через Морию. And off they go. They start walking. Walking, and the camera looks at everybody's face, and then out of the gate they go, and they're walking up the mountain, up the mountain, up the mountain. Вверх по горе, вверх по горе. Get to the top of the mountain, and the camera sees the sky and the snow. The whole of Middle Earth, and on they go, and over the mountain, and down they go, and on and on and on and on. And finally, after about 10 minutes, Gandalf says, "Here we are in Moria." Now, the magic of the theater is that you use your imagination. Большинство театров в том, что мы можем использовать свое воображение. You don't leave it up to the camera to do the work. Нам не нужно 10 минут камеры, чтобы это сделать. So in the musical of Lord of the Rings, what happened was this. В мюзикле они это сделали так. The Gandalf said, let us go to Moria. Мы пойдем в Морию. Here we are. Пришли в море. Look, I didn't go to drama school. Я никогда не учился на актера. I've read many books about acting. Я очень много читал книг про актерское мастерство. And I agree with them all. Я со всеми этими книгами 100% согласен. Well, you read a book about acting and you say. Читаешь и думаешь, хорошо написано про актерское мастерство. But the truth is that all actors are individual.
Правда в том, что каждый артист — это индивидуальность. As we are all individuals, мы все разные. It's perfectly all right, I think, for an actor to have his own method, which doesn't belong to anybody else. И мне кажется, ничего страшного, если некоторые из нас, артистов, придумают себе собственные системы актерского мастерства, которые подходят лично только нам. But sometimes I wish I did have a method. Иногда мне хочется, чтобы я где-нибудь учился, чтобы у меня была та самая система, something to lean on. Чтобы на что-то опереться. I was playing in an English version of Anton Chekhov's first play, Platonov. Я играл в английской версии, в том смысле, что в английском спектакле первой пьесы, которую написал когда-либо Чехов, «Безотцовщина» Платонов. Platonov is a teacher, and he's a drunk, and he's a womanizer. Платонов там, если вы помните, учитель, алкоголик и большой бабник. As you may have heard, I am none of those things. Как вы, возможно, знаете, я ни то, ни другой, ни третий. I was finding it very, very difficult. I kept saying. Мне было сложно вжиться в роль, я как-то все мучился. How old are the children who he teaches? Я все хотел кого-то спросить, а сколько лет тем детям, которых он учит в этой сельской школе? What is his favorite subject? А какой предмет он преподает с наибольшим энтузиазмом? Is he a good teacher? Хороший ли он учитель? Why does he drink so much? Почему он столько пьет? What does he drink? Что же он пьет, как он пьет? What sort of woman does he really fancy most? Какие женщины ему нравятся на самом деле больше всего? And I was up all night reading and Я не спал ночами, читал всю эту музыку. Acting the play to myself. Сам для себя проигрывал пьесу раз за разом. I was in despair. В общем, я дошел до состояния отчаяния. Because, you see, I didn't have a method. Потому что не было у меня своей системы. And I called up the director of the theater, not the director of the play. И я позвонил генеральному директору театра, не режиссеру спектакля, а генеральному директору театра. And I said, this production cannot open. И я сказал, премьеры-то у нас не будет. I don't know what I'm doing. Я не знаю, что мне играть. I've tried hard, but I have failed. Я пытался, но мне не удается нащупать образ. And the director, who was in Berlin at the time, said, "Ian, don't worry. I'll see the production in two or three days, and then we'll talk about it then." И генеральный директор, он же художественный руководитель, который был тогда на гастролях в Берлине, сказал: "Ian, успокойся. Через два дня прилечу обратно, посмотрю спектакль и скажу тебе что-нибудь." But there is a full house tonight, so a full audience. So please. Но сегодня, пока ты мне звонишь, в зале уже полный зал, люди хотят увидеть спектакль, иди на сцену, сыграй хоть что-нибудь. So with my heart in my mouth, out I went in front of the audience and tried to be Platonov. Сердце у меня билось как сумасшедшее, во рту у меня пересохло, я пошел на сцену, чтобы попытаться стать тем самым Платоновым. And the first line I spoke, the audience laughed. Я сказал первую реплику, зритель засмеялся. Nobody had told me it was a comedy. Мне никто не рассказывал до этого, что это комедия.